Здравствуйте, уважаемые телезрители! В эфире новости экономики на Якутия-24, с вами министр экономики Майя Данилова. Глава Якутии Айсен Николаев в начале этой недели посетил с рабочим визитом город Нерюнгри. Нерюнгринский район является форпостом угольной промышленности республики и всего Дальнего Востока. Вклад экономики района в РП Якутии составляет 7,5%. Это 4-е место после Мирнинского района города Якутска и Ленского района. Город Нерюнгри, образован в 1975 году, является одним из самых молодых городов республики. 50 лет назад с пласта Мощный был поднят первый ковш угля. В то время население местности насчитывало не более 1000 человек. Максимальная численность населения города была отмечена в 1996 году, достигала 76 700 человек. Сегодня город Нерюнгри сохраняет статус второго по величине города Якутии с численностью 57 тысяч жителей. Уголь, добываемый в Южной Якутии, по качеству не имеет аналогов в России и пользуется устойчивым экспортным спросом. В прошлом году был поставлен исторический рекорд по добыче угля – 17,5 миллионов тонн. Рост во многом связан с запуском обогатительной фабрики «Денисовская» мощностью 6 миллионов тонн угля. Компании «Колмар» на строительство транспортно-энергетической инфраструктуры было выделено более 3 миллиардов 200 миллионов рублей с федерального бюджета. Планируется направить дополнительно 6 миллиардов 700 миллионов рублей. Налоговый режим ТОР позволит ускорить выход на производственные мощности. К 2021 году добычу планируется увеличить в 4 раза до 21,5 миллионов тонн. На 2 ГОКах компании работают 3500 человек, в том числе 1500 жителей республики. Это 43%. Компания «Мечел» ведет разработку крупнейшего по запасам в мире эльгинского угольного месторождения. В 2018 году добыча превысила 10 миллионов 700 тысяч тонн угля. Перспективы связаны с расширением пропускной способности железнодорожной ветки Улак-Эльга, строительством новых обогатительных фабрик, что позволит увеличить добычу до 19 миллионов тонн. Расширение производственной деятельности требует создания на территории эльгинского месторождения постоянного населенного пункта не менее чем на 3000 человек. В проектах «Мечел», включая Кутуголь, задействовано 4900 человек, в том числе 3800 жителей республики. Это 78%. Распространяемая в соцсетях информация об отказах на приеме на работу жителей республики не соответствует действительности. С компаниями в 2017 году были заключены соглашения о взаимном сотрудничестве по проекту «Местные кадры в промышленность». Создаются условия для повышения качества жизни жителей Нерюнгринского района. Объекты города Нерюнгри включены в план социального развития центров экономического роста. В 2018 году модернизирована материально-техническая база Южно-Якутского технологического колледжа. Будут реконструированы сооружения Нерюнгринского водоканала, на финансирование которых предусмотрено 608 миллионов рублей. Начнется капитальный ремонт детской поликлиники. Принято решение начать проектирование ремонта и оснащение других объектов Нерюнгринской районной больницы. В 2019 году будет завершено проектирование физкультурно-оздоровительного комплекса с катком в поселке Чульман в рамках программы «Газпром детям». Строительство планируется с 2020 года. В этом году начнется завоз материалов для долгожданного строительства здания аэровокзала в поселке Чульман, а также реконструкция летного поля аэродрома. Немаловажным итогом уходящей недели стало принятие инвестиционной программы Республики Саха-Якутия на ближайшие 3 года. С 2018 года увеличены объемы инвестиционной программы за счет привлечения дополнительных федеральных ресурсов, которые на текущий год составили 4 миллиарда 900 миллионов рублей, что на 35% больше, чем в 2018 году. В целом, за последние 5 лет введен в эксплуатацию 301 объект социальной инфраструктуры, в том числе 51 школа, 113 детских садов, 28 объектов здравоохранения и многие другие объекты. В 2019 году планируется ввести в эксплуатацию 63 социальных объекта, в том числе 10 школ, 23 детских сада и другие. Это был специальный выпуск ко Дню самоуправления телеканала «Якутия-24». С вами была Майя Данилова. Видим цель, верим в себя, создаем будущее.